скрыто мелькал впереди в толпе, то пропадал из вида. С севера на материк опять надвигались льды. Фракия, Крит, Шумер и темная Атлантида уходили под воду и вновь выходили из-под воды. Жег мне в ступни горячий песок пустыни. Проносилась мимо воинственная орда. Позади оставались Мекка, Турин, Калифорния, их святыни. Может, меня и нет? Не было никогда. Заходили с лаем надрывные псы конвоя. Ладоги страшный лед подо мной трещал. А я так хотела белое. Нет, не белое, голубое. Помнишь, ты обещал? Я добывала хлеб со вкусом земли и снега. Завтрашний день со вкусом хлеба или беды. Я отставала, чтобы родить нового человека. И с ним на руках опять догоняла твои следы. Все это было давно. Как разрослась планета. Дети наши рассеялись по сторонам Земли. Сколько раз довелось миновать край света, а мы еще не пришли. Где-то в садах, наверное, яблоком зреет август, вода из холодца дышит холодом поутру. Жизнь никак не проходит. Жизнь проходит. Нет, показалось. Страшно. Вдруг никогда не состарюсь и не умру. А где-то в забытом доме ходики стрелки крутят. На половицах свет уходящего вечность дня. Пожалуйста, обернись. Мне все равно, что будет. Посмотри на меня. Я здесь еще побуду и исчезну. Не оставляй меня, не засыпай. Я больше не заглядываю в бездну. Я в этом абортарии проездом. Мне надо в рай. Мне надо парашют найти и компас, билет на самолет. Пока я здесь, мой город не проснется, мой поезд не уйдет. И эти колесницы на Казанском, и радио играет в голове. Я не был здесь, я просто оказался. В Уфе или в Москве. И выход в ночь, как путь назад в Египет, как спуск в перинатал. Да что же, что? Наверное, я выпил или давно не спал. Не тот портал, не может быть, не верил. Уже 4 дня. Домой, домой. Я перепутал двери. Пусти меня. Видишь, вот здесь мы ходили в школу, а вот это дерево было ниже. Нет, я просто чувствую холод. Я ничего не вижу. А помнишь, летом заросли ежевики, речку, лодку, стрекозу на ладони, маму, папу, собаку на той тропинке? Нет. Никого не помню. Свет. Неприкрытый, больничный, бьющий в глазницы. Не родиться, не просто сказать спасибо. Тебя отпустили на волю птицы. Меня воспитали рыбы. И про птицу. Город блуждает, затерянный, как игла. Лампа из мрака вырежет край стола. Рядом на ветке, растущей в твое окно, птица сидит. У птицы внутри темно. У птицы внутри холод, ночной туман, пустое гнездо, полночный меридиан. 2 океана, ветка в другом саду, корабль, держащий путь не на ту звезду, старая клетка, прутьев погнутых медь. У птицы внутри лететь еще и лететь.
У птицы внутри трава, тополиный пух, легкие косточки жизни, щебет и слух, прутики, листья, солома, бархат и антрацит, нитки пространства, которые не сносить. Дай ей воды напиться. Отойди от окна. Внутри тебя только птица, дерево и стена. Внутри тебя даже негде посадить самолет. Поет или мне показалось? Молчит? Поет. Спасибо.